упияйся светом, яко ризою, простирая небо, яко кожу, покрывая водами превыспренные своя, полагая облаки на восхождение свое, ходя на крылу ветренню, творяй ангелы свои, духи и слуги своя пламень огненный, основая землю на тверди ее, не преклониться век века, бездна, яко риза, одеяние ее. Господи, помолимся.
Освятим храм Есе, и с верою благоговением, и страхом Божиим хотящих войн, Господу помолимся. Господи, о великом Господине нашем, святейшем Павле, Папе Римским, о Господине нашем, преосвященнейшем Андрее, епископа на Мирском, о честном отце нашем, игумене Николае, честном пресвитестве Еже во Христе диаконстве, о всем притче и людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивейшем государе и короле нашем Балдуине, и о супруге его благочестивейшем государине и королеве Фабиоле, и о всем королевском доме, о всей палате и воинстве их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй. И сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Аллилуйя, аллилуйя.
представши царь и земсти, и князи, собравшися вкупе на Господа и на Христа Его, расторгнем узы их и отвержем от нас иго их. Живы на небесех посмеется им, и Господь поругается им. Тогда возглаголит к ним гневом своим, яростью своею сметет я. Аз же поставлен есть царь от него над Сионом, горою святою его, возвещая повеление Господне. Господь, рече ко мне, сын мой, еси ты, аз днесь родив тя. Проси от меня и дам ти языки достояние твое и одержание твое концы земли. Упасешь я же злом железным, яко сосуды скудельничи сокрушишь я. И ныне, цари, разумейте, накажитеся все сюдящие земли. Святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Господи. Я Тебя держал в вере в Царстве, сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа.
человеки, делающие беззаконие, и не сочтуся со избранными. Глаз твой по Господу возвал, глаз твоим по Господу помолился. Пролью пред ним моление мое, печаль твою пред ним возвещу. Внегда исчезать от меня духу твою, и ты познал весь истязи моя. Возвав тебе, Господи, ревство, и сил пования, моя часть моя, если на земле живу. Вони родения моего, я бы смирился зело, избави меня от гоняющих спал, я мог и бежеся выше меня. Yeah.
Господу царь земле, Богу облече. Всего помышления нашего руце. Господи, помилуй. Господи, всетяжителю, Боже, Отец наших, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, повелице милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, славе и спасении, посвящении и прощении, оставлении грехов, рабов Божьих, братья и святые обители сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестном храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Я милостив и человеколюбец Божий, и Тебе славу славлю. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Сподоби, Господи, весь сей без греха сохранитеся нам, благословитеси, Господи Божий Отец наш, и хвалим прославленное имя Твое веки аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословенье си, Господи, научиме оправданием Твоим. Благословенье си, Владыку, вразумиме оправданием Твоим. Благословенье си, святы, просветиме оправданием Твоими. Господи, милость Твоя во век, верую руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает деньги, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Вечера всего совершенно свято, мирно и безгрешно у Господа проси. Хранителя души телес нашего, Господа, проси. Помоги, Господи. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших, Господа, проси. Помоги, Господи. Добрый полезный душам нашим и миром, миру, Господа, проси.
прощати у Господа просим. Подай, Господь! Христианский окончен живота нашего, безболезненный, непостыдный, мирный, и доброго ответа на страшном судище Христове проси. Подай, Господь! Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предати. Дерзновение имея ко Христу Богу, мир и спроси душа.
величаешь раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видишь-то, Отче мои, спасение Твое, еже еси готово пред лицем всех людей, свет во откровении языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам внесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Як Твое есть Царствие, сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Помилуй и спаси нас, яко благ и человеколюбив.